Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы играем в такую игру, как Майнкрафт. С вами Nether's. Сегодня я, к сожалению, снимаю один. И проходить мы сегодня будем карту «Сумеречный лес». Итак, ну что ж, начнем. В принципе, историю этой карты и тому подобное я уже знаю. Вот, ставим пластинку. Тут нам дали книжечки брать я не буду, я и так, в принципе, знаю, на этой карте. Нам дали хорошее снаряжение. Так, а вот это вот очень жуткая кнопка. Вы просто потом увидите, что это будет, когда я нажму на эту кнопку. Просто полный ад. Окей, тут нам дали яблочко. Тут поушен. Так, ну что, у нас тут есть еще. Вот я думаю, поушен и яблоко мы сохраним. Давайте спустимся вниз. Так, тут я уже вижу раздатчики, зомби, слизнями. Ну при нажатии, в общем, на той кнопке, ну, когда мы нажмем на ту кнопку, тут начнут спауниться просто в огромных количествах монстров. Вот все те раздатчики начнут активироваться. Вот, как вы видите, скелеты, зомби. О, слиток, поушен, стрелы, меч, жемчуг, изумрудики мы нашли. Ну что, теперь спускаемся вниз. Давайте попробуем поменяться жителями. Кстати, говорилось о том, что надо играть на нормальной, но мы и так играем на нормальной сложности. Что у нас тут? У нас еще один выход в канализацию. Похоже, автор этой карты очень сильно любил канализацию. Так, ну что, давайте мы все это сюда скинем. Лечь спать пока еще нельзя. Итак. Смотрите, тут автор не доложил одно яйцо. Так, ладно. Попробуем вообще изучить пока что эту карту. В связи с тем, что карта очень большая и очень сложная, то мы ее, скорее всего, разделим на несколько частей. Вот тут вот я вижу сундучок.
лучше. Ну, по крайней мере, на защите это хоть как-то сказывается. Ну что, давайте побежим туда. Правда, по-моему, мы оттуда пришли, но тем временем мы интересного найдем. Да, оттуда мы пришли. А тут идти-то особо некуда будет. Ну тогда мы скидываем это все в сундук. Ну теперь можно... Блин, опять меч железный. Да. Один из самых ненужных. О, на этот раз нам больше повезло. Нам дали давайте возьмем еще себе стрелы. Вон так нам дали. Кожаную часть туда и закинем. Так, нам дали зачаренные штанишки. Окей, так, возьмем ботиночки. Сходим наверх. Так, пока мы попались в ловушку, придется сделать так. Житель, не беспокойся, ты не выйдешь. Извините за то, что я немного стерил, но просто там по-другому выбраться никак не получилось бы. Так, нам дали поушен и жемчужину эндермена. Давайте жемчуг эндера мы возьмем. Поушен, ну пусть один будет всегда при себе. Так у нас их еще и два, и в сундуке будет. Угу. Так, ну что? Вот бы посмотреть, кто тут будет спавниться. О, вот тут житель предлагает алмазный нагрудник на Эмеральда. Но осталось выбить Эмеральда сами. Ну, картину сюда повесим. Кстати, мы не ходили еще вот сюда. Понятно, тут лучше закрыть дверь. Ну что, давайте еще раз пробежимся по канализации. Может, мы там чего пропустили. Так. Думаю, в первую очередь надо обращать внимание на пол. Сколько автор, скорее всего, бы спрятал сундуки в землю. Тут у нас факел. Тут тоже факел. Так, вот можете даже не писать в комментариях то, что я изначально просто хожу кругами. Просто тут надо тщательно подготовиться. Потому что карта и вправду одна из самых сложных. Просто даже не из самых,
одна из невыносимых. Может. Нет, за картиной ничего нет. Мы слышим, как тут уже где-то заспавнились зомби. Переспавниться они будут. Итак. Хорошо, давайте обменяем гнилую плоть. Так, в первом раздатчике будут только мечи. И делать что-либо там бессмысленно. Окей. Давайте попробуем. Так, ну тут нам дали просто лук.